одного пинка завелся. Круто. О, завелся. У нас с первого раза очень громкая. Чуть-чуть прогреется сейчас. Работает очень громко.
тормоза не хватило аппарату ударного. Стоит нейтральная передача. Ну вот двигатель работает. Если сейчас вот он стоит на боковой подножке, если сейчас, наверное, и все. На этом, я думаю, уже можно